Номер 9. Сказка о царе Салдане, царевна Лебедь. Говорят, царевна есть, что не можно глаз отвести. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. А сама-то величава выступает, будто права. Сладкую речь-то говорит, будто реченька жужжит. Знай, близка судьба твоя, ведь царевна эта.